Привет, ребята! И сегодня я вам покажу, как я буду выполнять задания от моей соседки в моей игре с котиками. Болдер, ну, конечно, такой нету, только в игре есть. Так что, ребята, давайте уже начнем играть, так как я все подготовила, видите. И сегодня я выполняю задание от соседки в той игре. Ну, давайте еще выбрать скин надо. Так что, чтобы все успеть, давайте уже начинать. Так, погружаемся в эту игру. Не мешай! Итак, вот у нас есть такой персонаж и такой персонаж. Какой вам нравится? Вот эта кошечка, вот эта кошечка, вот эта кошечка. Зато с этой можно будет пережить морозы, так у нее шубка Гуччи, так что выбираю ее. Также я смогу выбрать карту, на которой я буду играть. Пожалуй, буду играть вот в таком лесу. Ну давайте, уже начнем играть. Также в друзья у нас есть семья дельфинчиков, которые, конечно же, мы должны ее спасать. Либо она нас. Ну, в этом уровне мы ее должны будем спасать, эту семью дельфинов. Ну, давайте уже узнаем, какой тут уровень будет. Первое задание — спасти наших друзей. Их похитили, и мы должны будем как-то перепрыгнуть эту пленку, но над ней натянута невидимая другая пленка. И также вот этой бандой. И мы должны будем каким-то образом спасти наших друзей. Ну, давайте. Надо попытаться перепрыгнуть. Она до вот этой высоты. Надо прыгнуть еще осторожно. Так, идем. Ребята, напишите в комментариях, как мне пройти вот этот уровень. Как-то сложновато уж тут. Так, ну давайте. Так, мы попали вот сюда куда-то, и пленка исчезла. Ой, чуть-чуть подвернула. Нас когда исчезала. Теперь мы должны как-то добраться до друзей. Но вот там пленка еще выше. Так что, надеюсь, вы поможете мне. Да, не получается у меня. Ладно, еще раз пробую. Да, все-таки не получается. Давайте попытаемся сделать высокий прыжок. И мы попали к своим друзьям. Ребята, если вам нравится такая рубрика, то, пожалуйста, поставьте этому видео хоть один лайк. А вот и мои друзья. Ну, хотя цель на это видео 400 лайков. Так что работайте, ребятки. И мы спасли тем временем наших друзей. И вот эту бандочку мы должны только разогнать. Так. Вот наши друзья становятся. И бам! Моментально все исчезли. Посмотрите, какая чистая площадь теперь стала. А вторым заданием у нас пробраться на вон ту решетку. Мы должны продолбать ее. Ну, точнее, друзья тут останутся. Ради безопасности. А я должна узнать, нету ли зомбарей на той площади. Давайте попытаемся пройти решетку. Все, пойдемте. Так, вроде попала сюда. Ну, давайте. Сейчас нам надо сюда. Почему тут пока что без приключений? Ой, какая-то стена. Мы должны как-то спрыгнуть. Но ходить мы можем вперед, назад и влево. Ой, или вправо. Что это? Ну, в любом случае мы свалились на пол. И теперь мы должны забраться туда. Так как там должны появиться какие-то монстры. Ух, на этот раз стражек покрупнее, но их меньше. Сейчас покажу вам. Ну, давайте попробуем с ними разобраться. Ой, и Тигалев пришел. Странно как-то. Сейчас будем разбираться с Тигалевом. Прыгаем сначала на него. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Мы его победили. Фух, я его победила. Осталось только вот этих стражей. Почему-то они не двигаются. Странно довольно-таки. Ладно. А страж пошел туда.
Ладно, пусть сидит там. Оказывается, он убежал, так как понял, что ему мне не противостоять. Мам, когда я закончу, перезвоню вам. О, вот и я прошла этот уровень. Наконец-то. Фух, как-то было очень как-то сложно. Особенно с тягаливым. Поддержите, пожалуйста, меня лайком. Сейчас нам надо на вон те координаты. Янские джунгли называется. Оттуда мы пришли. Так что давайте возвращаться к друзьям и звать их уже в Янские джунгли. Ой, я не проверена, если там зомбари. Так что пойдемте проверим. С собакой, но зомби пока нет. Так что с собакой расправлюсь я быстро. На самом деле этот город очень маленький, и он затопленный. И пытаемся скинуть его в обрыв. Конечно, жизни у нас осталось мало. Сейчас подлечимся, а он налетит. Ой, слетела уже. И моя камера тоже вместе с ней разбилась. Сейчас вставляем себе дренаж, так как в прошлой серии мне немножко поапеллировали. Ой, точнее, прошлую серию просто не выпустила еще. Оп. Так что ждите серию, которую еще одну. Ну, а дренаж мне нужен просто на всякий случай. Ну все, он у меня кончился. Так что придется уже подлечиваться другими способами. Так как город просто затоплен, то можно звать друзей. Так что давайте уже вернемся за ними. Вернулась я к друзьям, так что зовем их назад. Так, 1, 2, 3, перемещение. Классно! Оказывается, мы уже прошли полностью карту. Оказывается, надо было просто привести друзей обратно в какое-то место, где есть вода. И я перевела их в место, где есть вода. Ой, даже волны разбушевались. Ой, какая она идет. Все, прекратилось. Ну, а на этом на сегодня все. Всем пока и до скорых встреч. Как вы помните, в прошлой серии закончила я с города Затопа, куда привела своих друзей. Сегодня я второй раз сниму такое видео. Ну, друзья, конечно, оставляю тут. Ну, а теперь с этого же места убегаю в другое место. Для этой серии мне понадобится другая кошечка. Сейчас я вам покажу. С этой кошечкой придется поменять на вот эту кошечку, так как она подходит. Или это. Ребята, напиши, дали эту кошку или эту кошку. Глаза у них одинаковые, значит, они подходят. Берем эту кошку. Вот мы и выбрались из города Затопа. Теперь мы можем посмотреть и найти координат, куда нам сейчас. О. И нам вообще вот сюда. Вот в этот участок. Так что пойдемте туда. Туда надо добираться с чигирями. Так как нам по пути может обычным путем встретиться зомби, то и чигирями встретиться. Эй, усы подправлю себе. Вот теперь другое дело. Мяу, сюда. Прикольно, конечно, грохнулось. Ну, не будем расстраиваться. Глаза, конечно, побили. Но это не помешает нашему зрению все равно. По пути нам встречается тягалев. Но он уже не опасен нам, так как это только его копья. Его братик младший, наверное. Что-то он меня решил разодрать. Ну, пойдемте скорее от него. Так, идем вот сюда. Да, и перебираемся. И это моя семья. Давайте уже скорее идти дальше. Перебираясь с другими чигирями, я добралась до другой местности Эрмаль-Шугми. Совсем скоро мы утонем, так что давайте дождаться этого времени. Бульк. И здесь нам предлагаем взять нового члена в нашу команду. Здесь поджидает и наша старая команда. Сейчас мы под водой. Тут наши враги ранее и друзья. Вот такие красивые кораллы тут есть. Живности полно.
Вот здесь такое местечко есть. Сейчас не об этом. Берем новых членов в нашу команду. Это Ездор. Очень красивое место, считаю. Но здесь нам придется подраться с акулой и Муленой. Деремся с ними. Два. Блин, они сбили меня в обрыв. Мою камеру. Они ринулись меня спасать. И теперь они тоже тут. Но самое главное, что мы вместе. И сейчас мы доберемся до этого места. Я могу сесть на дельфина Греджи, а он из других дельфинов. И таким образом мы доберемся. Ой, блин, какая-то беда. Акула мышь схватила нашего друга и уплыла с ним. О, нет! Далековато. А Мулена его компания за ним. Надо выбираться отсюда. Теперь я лезу. О! Сейчас мы влезаем сюда и дожидаемся наших друзей. Сейчас они подплыть должны. Яху! И вот они подплыли ко мне. Я думаю, что неплохо будет. Если плохо, точнее, будет, если он утащит и съест нашего друга. Так что будьте тут, я иду. Спустя 3 минуты своего друга уже полумертвым. Да, конечно, получилось, но еще тиголевчик остался. Лови, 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 и лови, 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 лови. Тиголева я тоже победила. Как-то очень-очень жутко было. И я должна довести свою компанию до другого места. Пойдемте, я вам покажу, куда именно. Сейчас наша задача ехать вон к тому деревцу. Рядом с колесами. Деревья разные. Вон туда нам надо. Вот Лив унесло одного кита. Ну, он все-таки из плохой команды. Так что он уже появится в следующей серии. Моим другом станет. Пока я перевела свою компанию сюда. Они пока тут меня подождут, а я разведаю все. Вот перелетела вот так вот и разведываю. Сколько же тут всяких тканей странных. И вот такое место. Дальше я лезть не могу. Так что пойду, пожалуй, посмотрю вот эту шпинку. Так как туда моим друзьям. Вроде тут все нормально. Значит, можно их звать. Ребята, я напоминаю, что ставьте лайки за эти выпуски. И подписывайтесь на канал, конечно же. А сейчас мы должны привести своих друзей. Игра передала мне смысл, что там появилась акула. Так что я не стала брать своих друзей в эту зарубу. Так что бежим к этой акуле. Ого, как она откинула нас. Еще откинула. Еще. Сейчас надо спрыгнуть с нее высоты. Не зря же тут эта штучка. Яй, да, мы ее победили. Вот она валяется кверху брюхом. Вот назвать своих друзей. Ребята, пойдемте со мной. Я привела их в безопасную зону. И на этом эта серия тоже подходит к концу, ребята. Но если вы хотите еще пару таких выпусков, то обязательно ставьте лайк. А пока я накормлю их этой акулиной. А сама вернусь в семью, что вдруг они что-то для меня подготовили. Потом я узнала от папы, что было нападение и было поцарапано несколько членов моей семьи. Но все-таки отбились. Дракончик тоже мне такое сказал. Ну, сейчас я поем и вернусь к вам. У нас вот такая вот вкусняшка на покушать. Так что иду поем. А то проголодалась сильно. Да и еда восстанавливает мое здоровье. Потом за едой я узнала, что мы котенка из нашей семьи украли. Так что мигом ринулась его спасать. Включаю сигналёчек и прилетела к котенку.
Ну, а тут не тут-то было. Акула. Точнее, Нуря встретилась сама на пути. Я, конечно, решила заградить котенка. Но она так отбила меня и унесла котенка около козлом акулу. Мне пришлось бежать за ним. Так что, ребята, поддержите меня лайком. Пришлось, конечно, жестко драться с ней. Все же, в итоге я ее отбила. И котенок уже у меня... Я вернула котенка к семье. Фух. И тогда я решила, что могу уже передохнуть и покушать. А следующую серию ждите. А на сегодня у меня все. Всем пока-пока и до скорых встреч. Если вам понравилось это видео, то, пожалуйста, поддержите лайком меня. Ну, а так,